Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, сьогодні будемо розбирати цей адвент календар з Аврори від Love It. Ось така дуже велика коробка синього кольору 500 грамів. Купляла я ее за 319 гривен, была дуже классная слышка, и я просто не смогла пройти мимо. Захотелось мне дуже сильно купить этот адвент-календарь и поделиться с вами, раскрыть и показать вам, что здесь находится. Здесь докледовая косметика за плечи 14 коробочек, и разом с вами будем открывать по одной коробочке и дивиться, что там есть. И давайте почи с первой коробочки. Дуже так классно запечатан. Сейчас откроем пленочку сверху. И, девчата, в конце видео я уже скажу, кошел 319 гривен в чине. Чем можно было купить всякий крем и радовать себя этим кремом. Пусть он будет дешевле, чем цей календарь за 319 гривен. Итак, первое виконце. Дуже так добро запечатанный. Ну, поднимусь. шоу что находится в первом виконце. И в первом виконце ось такая масочка. Это Маска за обличьем з вітаміном С, с тканева маска з вітаміном С. Ну, я полюбляю маски. У мене є різні маски: альгінатні, гелеві, гідрогелеві, тканеві. Ну, звичайно я її залишу і спробую. Способ нанесення, тут, використання, тут все написано, все так чітко і ясно. Ну, нічого. масочка может быть. Я сегодня спробую ее и, звичайно, расскажу вам, как она. Масочка тканевая, тканевая с витамином С. Далее. Другое виконце. Давайте будем открывать другое виконце. И маска для губ. Боже, Честно кажучи, чем вот для губ я еще кроме помады я ничего не выкористовываю. Честно, вот за губами я не слежу. Боже, куда-то вот она провалилась, но ничего, я достала. Ой, такая уже маленькая масочка для губ. 10 миллилитров. Від Love It. Дуже тут є способ використання. Ну, не знаю, зараз я спробую. Якщо я боюсь пробувати на собі, звичайно, у мене є руки, шея, де я можу спробувати спочатку на шеї на руках, а потім уже пробувати на обличчі. Ну, давайте зараз. Ось такая елевая масочка для губ, ну такая плотная, прям вообще такая плотная, плотная, липкая. Ой. На запах, как а, а, детячий крем, кря-кря. Раньше был такой детячий крем, кря-кря. Антошка. Вот на запах он дуже так пахнет. Ну, спробую на руке. И такой мягкий, но липкий запахом дитячего крема. Не mm. знаю. <laughs> Маска для губ. Ну, такое. Мабуть, я ее залишу для Для рук. І так, приступимо к наступному віконці. Наступне віконце це троєчка. Ось вона я її знайшла, шукала і знайшла троєчка. Ой, а тут у нас пілінг скраб для обличчя. Зараз подивимось. Ось такий. Ой, я уже дивлюсь і бачу, що восьмерочка випадає в троєчку. Дівчата, третє віконце пілінг скраб для обличчя 30 мл. І зараз подивимось. Дуже класне описання. ось Все написано, способ використання. Все-все-все є. І зараз О, так от він добре закритий. А. І, звичайно, на нашій ручці будемо спробувати. Це у нас пілінг скраб. чесно кажучи, дівчата со скрабом я не дружу. На обличчя скраб я не наношу, тому що у мене зразу алергічна реакція У мене зразу посипає все обличчя. пілінги, да, я полюбляю. У мене дуже-дуже багато різних пілінгів А ось. С крабами я не дружу. У меня сразу высыпание на шкире. Так что, этот скраб я буду використовувати майже, чи для рук, чи для ног. Для обличчя точно я его использовать не буду. Ось такой дуже... Я думаю, что у меня сразу одразу все лицо высыпет, и потом я не сможу заснять вам никакое видео. Но, честно кажучи, он дуже экономный. Я капельку нанесла и у меня вся рука сейчас треба будет мыть руку всего всего пилин крабом. Вот такой, дуже легкий, мягкий, консистенция дуже легкая, мягкая. Так что, думаю, для рук он подойдет. Ну, в принципе, не знаю. Я боюсь с крабами связываться. А для рук, ну, у меня даже рука побелела, честно кажучи. Ну, 50 на 50. Далее, давайте раскрывать наступное веконце. И наступное веконце, это у нас четверочка. Уже добро открывается. И почипит Очень редки. Боже, мой, она Ах, убежала от меня. Моя четверочка, мои паче Боже, девчата, я достала с иншей коробочки гель для умывания. А откуда я его достала? Боже. Девчата, четверочка моя убежала. Но достала я с какой-то иншей коробочки гель для умывания. Ну давайте разберем гель для умывания. А потом уже подивимось А, ось что-то торчит. Боже, оно все сыпется. Совсем не то. Не знаю, что у нас с вами выйдет, потому что оно все сыпется. Ось, байпачи. Знайшла я з четверто, четвертого віконця цей паче під очі, а виходить, що гель для омивання будемо вже дивитись, яке віконце у нас залишиться, то її відкроємо. І пачі для рідкіпачі для обличчя. Дівчата, я люблю, я полюбляю рідкі рідкіпачі, у мене є вони, вони мені дуже-дуже подобаються. Зранку, ввечері нанести дуже легкі, скажімо, так, дуже легкі крем під очі. Ну, не знаю, як від Love It. Давайте цю руку. Тому що ось така консистенція. Ну, такі класні. мягкие. На запах ну, такой далеко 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 приемный такой аромат ну может быть вот патчи я залишу себе и спробую сегодня вечере тоже приемные такие нежные патчи под очень редкие Я їх залишу себе. Мені не сподобалось по консистенції, вони такі дуже класні. Далі, виходить, у нас наступне віконце, це п'ятерочка. Дуже таке маленьке віконце. І подивимось, що знаходиться в п'ятерочці. Ой-ой-ой. П'ятерочка, як завжди. здесь убежала Блин, девчата Честно кажучи, покупанием Адвент календаря я дуже расстроена Вот как можно открывать Ну, ну сделайте нормальные Вот эти вот перекладины чтобы можно было реально открыть И блин Тоник для обличия В пятерочке у нас был тоник для обличия Чесно кажучи, тоники мені подобаються і вот спосіб використання, показання для чувствительной шкіри, спосіб застосування, Ну, шикарне, описання все є, тоник для обличчя 50 мл, від love It. От тоником користуватися я теж буду. где-то тэш. Далеко-далеко приятный такой аромат. Ну, тоник я... Тоником користуваться я буду. Далее, шестерочка. Наступная векоза, шестерочка. И давайте раскроем шестерочку. Ну, а в шестерочке у нас снова масочка. А, тканевая масочка. Для обличчя з вітаміном Е. Ось. Теж способ застосування, все є. і теж я її залишу собі і обов'язково спробую. Масочку для обличчя. Далі, що у нас? Семерочка? Де наша семерочка? Ось вона. Открываем семерочку. Крем для облыча. Вид Love Eat. Ось такой крем для облычья. 30 миллилитров. Способ застосования. Ну, давайте раскроем его, понюхаем, нанесем на шкиру. Ой. И мои губы тоже спробовали цей крем. Ось он. Зараз я. Блин, крем. Тоже пахнет дитячим кремом. типа, как я кажу, Антошка. Ну, вот таким. Ну, дуже приемный. На дотик дуже-дуже-дуже приемный. Ай, дівчата, чесно кажучи, я нанесу спочатку його на шею, спробую. Якщо у мене не буде ніяких алергічних реакцій, висипань, то обов'язково спробую на обличчі. Ну, дуже приємний. Я відчуваю, як мої руки такі, ну, одразу йде зволоження рук. І, чесно кажучи, мені сподобався. Не знаю. Наступне Виконце, это у нас 8. Давайте откроем восьмерочку. А восьмерочки маска косметичная для облыча. Вот она. Маска косметичная, тоже 30 миллилитров. Способ застосования. И зарастеж будем открывать. Честно кажучи, ароматы у всех одни и те же. Шо крем, шо скраб, шо маска для губ. Вот один и тот же аромат. Честно кажучи, девчата, у меня такое ощущение, что с одного <laughs> бутылька, с одного флакона наложили вот на эти маленькие э, бутылочки и написали, как маска. Ну, девчата, здесь уже такой... Ну, запах один и тот же. Видишь, такая консистенция, как плотная. Не знаю, спробую спочатку на шее, как завжди, А если не сподобается, все будет у меня для рук и для ног. Так что найду я применение. А, далее. Какая у нас еще цифра? А, 9. Ось она. Не знаю, что находится в циферке 9. Ничего. Циферка девять убежала. Девчата. Можливо, це гель для умывания был в циферке девять. Давайте раскрывать наступную циферку. Це наступная циферка. Это цифра десять. Наступная виконца. И в циферке 10. Десять. Теж ничего мая. Будем шукать вот здесь вот. Все, оно убежало. Давайте так. Это 10. Наступная цифра. 11. Девчата. Не мая. Ничего. Ну, давайте подивимось, что здесь. 12. тканевая масочка. Ось такая тканевая масочка. Маска для обличия с алое Получается третья маска для обличия с алое а, Наступная виконцы. Циферка 14. А, 13, да? 13 мы с вами не открыли. Ось. Давайте будем открывать а, смушки для носа, девчата. Смушки для носа, вид, love it И давайте, давайте раскроем смушки. Я выкористовывала смушки, то мне дуже-дуже подобались. Черные точечки вони дуже класно убирают. И подивимось смужки. Такая коробочка, дуже гарне пакування. І виходить три смужки для носа. Ну, смужки я залишу себе. и сегодня спробую для носа смужки. і наступне віконце, останнє віконце, це у нас 14. Дівчата, відкриваємо Нема нічого чесно кажучи, дівчата, я дуже розстроєна Ну, якщо б я його купила реально на подарок, ви уявляєте, як би я опозорилась, коли хтось Почала открывать цей адвент календарь, а он внутри весь порванный. Ну, честно кажучи, я расстроилась. Хорошо, что я его купила себе для себя, и, ну, за... ну, не знаю, вот, честно, я расстроена, и девчата, и очень дуже, мне я боюсь честно, пробовать на себе. Звичайно будет все на моих руках, ногах и на шее. И, девчата, давайте раскроем цей адвент календарь за 319 гривен с Авроры Виттланд Так, дуже так. Главное, а здесь дуже гарно запечатали. А чтобы запечатать внутри... Чтобы оно не все не сыпалось, чтобы оно было каждый в своем конце. Ну, блин, ну, ну сделайте так, ну запечатайте нормально. Честно кажучи, хочется его порвать. И, блин, не буду я злиться. Вот запечатали вообще просто, честно, дуже-дуже добрый. Вот так вот я раскрою и не буду сильно париться. Ось. Бачу. Получается мицеллярная водичка. И что у нас тут? Далее. Бальзам для губ. Ну, для губ я не выкористовываю ничего. Зараз поднимусь. И что И третий векон, который мы не смогли открыть, это скраб для губ. Дуже всего богато для губ. Прям у нас губы такие. И получается с обратной стороны есть описание, что э, находится в каждой ячейке. Я его даже даже не читала и не хочу читать но ну, получается мицеллярная водичка у нас была позже. Ну тут не написано в какой ячейке она была мицеллярная водичка. 14 предметов. Зараз на запах эту мицеллярную водичку. Ну, аромат, как у всего. Вот как у маски, скраба, а как у крема. на ведь тоник так пахнет. То тоник и мицеллярка. Но мицеллярку я сегодня спробую. И тоник спробую. И потом в наступных видео я вам уже скажу свой результат, свой, так скажем, вердикт. Если меня не осыпет вообще. Далее. Скраб для губ. О! А вот у скраба совсем инший аромат такой, знаете, солодкий аромат. Аромат ванилька с кавой. Но ну, мне подобуется. вот как вот такое, скажем так, кофе латте. Дуже приемный аромат. Мне такой аромат подобается. Зараз я нанесу трошечки на руку. Ой, а какой он липкий, капец. Ну, прикольный аромат кофе с ванилькой. Такое просто, не знаю, скраб для губ. Я его залышу и спробую. Для губ я ничего не выкористовываю, кроме помады. А теперь появится скраб. И бальзам для губ. Фу. А для бальзам для губ пахнет уже каким-то таким не дуже приемным ароматом. Вроде бы и солодким, вроде бы как эм, аромат где-то отдаленого ванилька, кавы, но блин, ну что с не то. Не знаю, альзам для губ, способ выкорестания. А, ну. Ось таке було сьогоднішнє відео розбор адвент календаря з Аврори від Love Eat. Чесно кажучи, якщо повернути время час назад, то я б краще купила собі дві якісь помади, чим ці, ці промнички за 319 гривень. Зараз у мене почала чесаться рука, це у мене алергічна реакція, і наносити на обличчя. Цю, цю продукцію я вже не буду. Так що вам, дівчата, широ дякую. Дякую за вашу підтримку, дякую за ваші коментарі, лайки. Від всього серця я вам широ дякую. І вже побачимося в наступному відео. Зараз вже нема світла. Я знімаю в темноті. Можливо, буде не такий звук, не буде темная будет комната, но унимая светла. Уже садится телефон и нема памяти пишет, что уже не выстачает памяти на моем телефоне. Но ну, ничего, я сниму. Я бы исково тоже захотелось поделиться с вами. И, девчатка, до скорых встреч. Уже побачимся в наступном видео. Всем пока!